Ребята, всем привет! Меня зовут Дима, я живу и работаю в городе Пинск, это Республика Беларусь. И мы сегодня снимем такой интересный ролик, как мы будем монтировать 280-килограммовую чугунную топку Франик на вот это основание. Сейчас вот, ребята, немножко грязненько, но мы это все потом заложим, этого не будет видно. Мы подобрали нужную и высоту, чтобы где-то оставалось 2 сантиметра, чтобы можно было отрегулировать точное их расстояние. Вот мы положили такую широкую семерку, стальную полосу. Потом сейчас Эдик смещает, уже отметил центр. Он сейчас будет сверлить отверстие под 20-ю шпильку. Будет и под 20-ю шпильку и будет уже и закручивать этим болтом. Немножко мы эту топку облегчили, сняли, как я говорю, уже переходную трубу, часть зуба. Часть сняли зуба, сняли вот этот весь низ. Подождите. Так, также сняли заднюю крышку, вот она. Немножко мы тут намусорили, так как я очищал вот герметик, я думаю, что она такая толстая, прочная. Вот видите, ребята, она просто... Вот. Здесь, получается, идет подача вторичного воздуха на заднюю стенку. Вот, здесь все спрятано так аккуратненько. Здесь также идет, вот как мы делаем в кирпичных каминах, на верхний должек, вот, попадает и туда, и все. Вот. Я думал, она тут тоже такие чугуны, но здесь, получается, идет канал. В принципе, как мы тоже делаем. Вот что остались такие у нас детали. Ну, не знаю, сняли стеклянную дверку. Здесь у нас получается, ну, килограмм, может, 20-30 будет. Уже топка тогда будет весить 250 килограмм. Сейчас нам и ребята помогут. Вот мы будем поднимать ее вчетвером, так как мы топку на 240 килограмм поднимали втроем, но думаю, вчетвером мы справимся. Мы сейчас наложим здесь поддоны, вы чуть попозже увидите. Сильно с нас, так сказать, не смейтесь, а лучше нам сопереживайте, чтобы все у нас получилось хорошо. Сейчас проселим отверстие, подготовим. Вот. Будем монтировать, камеру поставим на штатив. Видео будет краткое. Все, смотрим. Чуть-чуть поднял был, только и вернулся. Сейчас поближе. Пальцы как. Еще поближе. Так, поближе. Самое максимально ближе. Максимально ближе. Все, спать нельзя. Смотри сюда. Подожди, давай. Так, давай. Все! Ура, ребята, мы это сделали! Евгений, вам привет! Справились? Андрюха на самые здоровые. Подняли, сделали. Ух ты, какая красавица получилась. Все, теперь будете любоваться 3D огнем за стеклянной дверцей. Ну, в принципе, переживаний было больше, а подняли нормально. Двадцатая шпилька, ребята, вот, такая мощная. Вот мой палец, классик, красный палец, вот. Усиленная шайба и гаечка. Меня видно?
А если вот так делать, как будет как трансформер. Камеру выше туда. А? Монтаж, ребята. Подачи воздуха с улицы. Всем привет. Так приходится работать. Егор, скажи где я. Сбоку. Сейчас. Там руки твои шевелят. Сейчас сбоку покажу. Вот так Дима делает монтаж. Привет, ребят. Воздуховод, видите, тут он спрятался. Тут его делаем. Сейчас его обклеиваю скотчем, чтобы было все герметично. И еще одену сюда хомут. Ребята, мы на сегодня почти закончили. Почему я акцентирую внимание на слове «почти»? Мы покупали в билде гайки 12 штук на 20-ю шпильку. И получается 11 гаек нам подошли на эту шпильку, а 12 нет. Она где-то на 1-2 размера меньше. То, что всегда проверяйте количество гаек и также их уж размеры, или не совпадают, и чтобы не получилось такой задержки где-то и на час-полтора, как у нас. Уже завтра нам заказчик ее одну гайку купит, привезет, и мы уже все идеально выставим и в размер, зафиксируем, прижмем, чтобы уже сам швеллер стоял жестко. Вот. Приварим сюда уголок для более надежной фиксации. Вот и все. Ну так у нас, ребята, получилось. Нам два парня помогли. Мы сюда поставили вот эту топочку, ее, как я говорю ранее, немножко разгрузили мы, чтобы она была легче, где-то на килограмм, может, 30 или больше. Вот. Подсоединил я уже воздуховодик, взял его на хомут. Правда, самодельный, но ничего. Вот. Обклеил фольгированным скотчем. Вот такая у нас, ребят, топочка. Вот, интересно. На этом буду заканчивать свое такое краткое однодневное видео. Если кому наш ролик понравился, ставьте такие красивые лайки. Не забывайте подписываться на мой канал, а также заходите в мой инстаграм, там будут интересные фото. Ссылки я оставлю внизу в описании под видео. Все, всем пока и до новых встреч, скоро увидимся.